Эй вы, поэты, политики, продажные на талант, я не боюсь вашей критики, сияет улыбка, как бант. Приколото празднично дерзко на замученный спорами рот, чтоб зажегся от этого блеска злых языков хоровод. Слушайте, и не надо охать, ваш зритель от хохота плачет. А мне ваша мерзкая похоть уши на взрыв выворачивает. Вы великаны порно, а на деле стыдливые робки. Вы гениальны, бесспорно, это видно по вашей походке. Вы нашли своих мест миллиметры, и это вами доказано. И стихи ваши великолепны, да звучат они одноразово. Коли юмор у нас ниже пояса, что толпу загибает ниц, то и стихи эти пусть как волосы прорастают в тепле ягодиц. Нас однажды всех бросят на вилы, без разбора, где святость, где черти. Но я обещаю вам, милые, нас рассудят потом, после смерти. Эй вы, минуту, минуту, этих стихов соболи, не разменять на валюту и не продать за рубли. Эти стихи рвань и презирают цены, знают приличие грань и достойны, и требуют сцены. Эй вы, поэты, политики, продающие божий дар, я не боюсь вашей критики, я готов встретить удар. Браво!